рано, и не знали молока в городах и селах. Так встречайте Год быка песнею веселой, так встречайте Год быка песнею веселой. Время готовить праздничный стол. Стол новогодний заботы достоин, но резко зимою упали надои. Не виноватая я, так получилось. Сделаем все, чтоб корова доилась. Мыши успели весь сыр истребить, без молока нам его не сварить. За молоком они к буренке пошли, но молока у нее не нашли. Не виноватая я, так получилось. Сделаю все, чтоб корова доилась. Кошка не ловит мышей, как ни странно, и доедает в кладовке сметану. Дело пустое ей хвост накрутить, без молока и сметане не быть. Не виноватая я, так получилось. Сделаю все, чтоб корова доилась. Дело святое под Новый год, с маслом, с икрою съесть бутерброд. Без молока и масла не взбить, нечем, признайтесь, его заменить. Не виноватая я, так получилось. Сделаю все, чтоб корова доилась. Грустные ходят мальчишки, девчонки, трудно приходится им без сгущенки. Нет молока, и сгущенка пропала, и виновата корова вздыхала. Ой, не виноватая я, так получилось. Сделаю все, чтоб корова доилась. Бык всю округу кругом обскакал, корму зеленого где-то достал, ленты цветные врага заплетал, чтобы никто никогда не слыхал. Не виноватая я, вот получилось. Сделал я все, чтоб корова доилась. С Новым годом всех поздравить непременно сам хочу, потому что самый главный в наступающем году новогодний талисманчик. Это я, такая честь, я бычок хороший мальчик. Чукчик есть, гармошка есть. В год быка, пусть любви течет река, крепнет дружба и семья непременно в год быка. Счастье целый океан подарю на радость вам, и здоровье, и удачу принесет бычок придачу. А я хвастаться не стану, а я правду говорю. С неба звездочек достану, всем доярком подарю, чтоб доились коровы, чтоб хватало молока, чтобы были все здоровы, непременно в год быка. В год быка, пусть любви течет река, крепнет дружба и семья, непременно в год быка. Счастье целый океан подарю на радость вам, и здоровье, и удачу принесет бычок придачу. Что пожелать вам в год быка, год крысы провожая, чтоб не намяло вам бока проблем голодных стая? Телячьих нежности в любви, то верное условие, горячего огня в крови и бычьего здоровья. Чтоб жить, работать в полный рост, без лишнего бахвальства, и чтоб не открутило хвост любимое начальство. Была чтоб шкура дорога, колечко чтоб с рубином, чтоб не наставила рога вторая половина. Пусть год быка лишь добрые сюрпризы преподносит, но главное, чтоб выжить нам, копыта не отбросив.